Они ее хотят, но они ее боятся. Нахрен он нужен, нафига его покупал. Тому человека там на пробеге до миллиона может стукануть, за голову хватаемся, все гроши стоя, суммы ремонтов космические. Масляный насос отходил 3 миллиона, порогой в ремонте, то я его нигде не починю. Лучше Volvo и Scania автомобиля нет. Так, корреспондент Виталий с вами на связи. Очередной автомобиль Volvo FM11. Хочу вам рассказать очень страшную или хорошую историю. Значит, автомобиль FM11, Евро 6 машинка, Почему мы решились на этот обзор? Потому что она у нас была в продаже, мы ее уже продали благополучно. И очень много людей звонило, все вы Вот ощущение было, что они, она им нравится, они ее хотят, но они ее боятся. Поэтому было решено сделать такой некий видеообзор, чтобы людей, которые боятся купить автомобиль Volvo, знаешь, этот видеообзор сподвиг все-таки на этот поступок, потому что по моему мнению на сегодняшний день все среди евро шестых автомобилей лучше Volvo и Scania автомобиля нет. Ни MAN, ни Mercedes, вот Volvo и Scania. Вот все остальное, это уже все пошло совсем другая, как говорится, совсем другая история. Поехали по Volvo. Значит, начнем с мотора. Мотор здесь стоит D11 объемом 10,8 на 370 лошадиных сил. А базово это тот же мотор по железу, что и на Европятой Вольве. А все уже давно знают, что такое Европятая Вольва. Это 3 миллиона может пройти и особо не создать никому глобальных проблем. Поэтому здесь по железу он такой же самый как и на Евро-5. Он один и тот самый мотор. Единственное, его доработали форсунки, изменили изменили немножко экологию доработали чтобы добиться выхлопа евро 6 ну и пройти эту норму но самое главное что повторюсь железо осталось то же самое что и на евро 5 я знаю что путь автомобилей man и mercedes евро 6 он немножко другой то есть они все-таки ушли чуть в другое железо доработали якобы что-то переработали переделали масляные насосы поставили лепестковые и потом у человека там на пробеге до миллиона может стукануть коленвал низ мотора блоки ищем бы ушной бегаем за голову хватаемся все грошей стоя что с ним работать потом непонятно суммы ремонтов космические то у volvo этого у вас не будет то есть э, при должном обслуживании мне попадались евро экземпляры с пробегом 3 миллиона да там люди подбрасывали кольца подбрасывали вкладыши по моему даже была у нас машина которая не меняла масляный насос то есть масляный насос отходил 3 миллиона, потому что он там простой, надежный две шестеренки, которые себя маслают там и маслают, они не вырабатываются, с ними ничего не случается. Поэтому, ребят, для тех, кто боится этот автомобиль и говорит, да, он дорогой в ремонте, да, я его нигде не починю, то, кто мне там будет в райцентре его ремонтировать? Ну, э даже мастера Наверное, больше преувеличивают и боятся их, чем это есть на самом деле. Ну, ничего там сверхсложного, военного и непонятного в этом автомобиле нет. То есть, ну, там все как плюс-минус на любом грузовике обычный Common Rail. Да, форсунка будет ремонт чуть-чуть дороже. Да, там какие-то моменты на нее будут стоить чуть дороже денег. Но оно же и ходит. Оно ездит, оно работает, оно не создает никому проблем, потому что все у нас привыкли Ман Мерседес, лучше машин нету. Потом, когда у хряпает мотор э, и там сумма ремонта там десятка долларов надо положить на ремонт то они потом бегают за голову хватаются нахрен он нужен нафига его покупал поэтому Volvo э, вас так, такого ну, как бы не будет. Понятно, если вы сольете сейчас с поддона масла и поедете на этом автомобиле, то уграть можно все. С дуру можно и кое-что сломать. Поэтому по мотору я вам рассказал. То есть это, повторюсь, европятая евро железа, безгеморойная, беспроблемная. Понятно, что здесь будет делать мозги экология. Это 100%. Потому что топливо некачественное. От блю заливают. Фиг пойми какое, непонятно на заправках, кто-то там где-то с канистр, где-то что-то. То есть, а это все влияет на экологию. Залили плохое от блю, бросили машину на выходные, оно там все закоксовало, заморозило, пришли, завели, все, оно ошибку по отблю дало, на СТО приехали, машина ездит на Европу, отблю должно быть исправное, на СТО приехали, а там пошел список, там насос хана, трубки надо чистить, там промывать, там прочищать, бабах, там на полторы тысячи долларов, а всего лишь человек сэкономил там 5 гривен на литре, 10 гривен на литре отблю, поэтому если лить качественное масло, взять автомобиль с адекватным пробегом, обслуживать его правильно. Будет ходить долго, счастливо и прекрасно. Не заливать масло подделку или не менять его там раз 120 тысяч, как у нас есть экземпляры. Дальше. Дальше, что я вам хочу сказать. Проездив на многих грузовиках ман Mercedes, DAF, когда ты садишься в Volvo, ты понимаешь, за что ты заплатил деньги. Потому что этот автомобиль мега комфортный, он мега мягкий. Он едет по ямам. Я не могу понять, как это им удалось, как легковая машина. То есть, вот ты в мане, в Мерседесе едешь, там Мерседес козлит, ман там пытается тебя выкинуть в боковое окно, если ты не пристегнут по каким-то ухабам, то у Вольвы она проходит эти ямы, как легковой автомобиль. Я не знаю, как им это удалось, то есть это вот, я реально заценил управление этим автомобилем. То есть, ты на нем едешь, и тебе реально ехать хочется, ты не устаешь. Я, то есть, я там на этом автомобиле накатал там порядка 5000 километров там приехал с Европы, съездил на нем там... Туда туда по Украине крутнулся. То есть, ну вот вот едешь и ехать хочется. Ты проезжаешь на нем там в день 500-700 километров, выходишь с него, у тебя ни спина не ломит, ни ноги не. Ни... Ну, вот-вот-вот, просто, ну, просто, вот, ну, кайфовый, реально. В управлении очень кайфовый. Поэтому это очередной плюс вот туда вот к, в копилочку Volvo. Дальше продолжим по технической части. Коробка. Коробка у нас стоит iShift. Вы все, наверное, знаете, что коробка одна, это одна из самых лучших коробок вообще на грузовых автомобилях. По ее долговечности, по ее качеству переключения, по ее умению экономить топливо. То есть iShift это реально ну, это ну, крутая коробка, в общем, вопросов к ним глобальных нету поэтому здесь стоит тот же самый I Shift. Единственное, что они по сравнению с Euro 5 убрали джойстик, сделали на приборке, ну, на торпеде, вернее, там четыре кнопки, там автомат, э -э, пониженная, нейтраль, там и задний ход. Это все исполнено на кнопках, мы вам потом дальше покажем вы кнопочку нажали и поехали. И уже оборудовали не механический ручник сбрасывает, а электроручник, как на современных иномарках, там BMW, Mercedes, кнопочку нажал, электроручник сработал. По коробке. Коробка iShift, 12 ступеней, с сцеплением, переключается четко, вовремя, не затягивает мотор обороты, не занижает передачу. То есть она переключается, честно вам скажу, блин, как у меня на легковом BMW. То есть все четко вовремя и понятно. То есть, вот я бы так на механике, я бы, наверное, ну, если бы это была механика, я ехал на механике, я делал все то же самое, что делает она. Поэтому очень крутая коробка, мне очень понравилось, как она работает. И я думаю, что расход, я дальше потом расскажу отдельно за расход, я думаю, что и расход адекватный, ну, очень хороший, даже не адекватный, очень хороший, получается только благодаря этой коробке. личное сцепление стоит, однодисковая, кстати. Кстати, на этом автомобиле не двухмассовый маховик, двойное сцепление, а Однодисковый диск сцепления стоит, но все очень плавно, четенько оно работает очень хорошо. Причем, что у автомобиля оригинальный пробег 800 тысяч километров, то есть я вам не сказал 800 тысяч на этой машине пробега. Мы посмотрели по сервисной истории замена диска сцепления была там по 600 тысяч на Volvo сервис делали в Дании и заменили сцепление, то есть сцепление уже прошло там порядка 300-200 там с копейками тысяч. Ну, там 200 тысяч, да, но, блин, оно работает просто идеально. То есть, ни смычка не дергает, на подъем трогается плавно. То есть, вопросов никаких нету. Ну, я считаю, что внимание ходовой там особо уделять не нужно. Обычная рессора двухлистовая, там соленблоки, блоки там ну, спереди я имею в виду шкварня, там все понятно, там все как у Вольва. То есть, это не самые такие великие гроши, какие требуют отдать. Ходовая я не считаю время, что там надо тратить на нее. Сзади у нас стоит 4 подушки, поэтому так же сама Мост задний тоже я не считаю тратить на время, потому что на 22 колесах мост, как правило, ложится, это, ну, это там либо пробега должно быть много, или масло меняют раз там в 300 тысяч, ну, то есть тогда оно ложится. А так там цена вопроса там вполне адекватная. Дальше самое интересное это суппорта. В суппорта здесь стоят меритор. Суппорта, конечно же, дороже вапки и кнор в обслуживании. Специфические по запчастям. Но я могу сказать по своей практике, по мериторам, если ты их перебираешь толково и ты понимаешь, как их нужно правильно перебрать, то этот суппорт ходит ровно в два раза больше, чем вапка и кнор. Поэтому здесь суппорта стоят Меритор. Да, они будут дороже однозначно. Причем, что я думаю, что, например, починить, если кноровский или вапковский суппорт, я думаю, по цене даже, наверное, по запчастям будет раза в два дороже. Но вы не забывайте, что это если вы сделали, то этот суппорт спокойно полтора-два года выхаживает. Что вапка и кнор... Ну я не видел таких рекордов, чтобы он там выхаживал полтора-два года. Пока они оригинальные, в них никто не лазит, оригинальные комплектующие, запчасти. Они как бы да согласен ходят, но когда ты туда начинаешь залазить, вроде бы покупаешь тот же Кнор, начинаешь туда ставить и все там на герметичек и все там, старайся чтобы водичка не попадала. Ну год они отходили и слава богу, а больше они, к сожалению, не выхаживают. Это то, что я хотел акцентировать внимание на суппортах, то, что оно да действительно будет дороже. В ост... В остальном топливная вернусь опять к мотору топливная обычный Common Rail ну как необычный но я имею в виду Common Rail система с доработанными форсунками Форсунки, да. Со форсунки будут стоить денег однозначно дороже, чем и на МАН и на Мерседес. Распылителям и по восстановлению этой форсунки. Форсунка, кстати, ремонтируемая. Менять ее не нужно целиком, ее можно восстановить. То есть они восстанавливаемые, их можно сделать. Ну только надо делать этого профессионала, чтобы ее потом прописать, все это дело, там мероприятие, все сделать. И в принципе форсунки пригодные. дороже будут, чем на других европейских брендах. В остальном по электронике Volvo будет лучше однозначно, потому что ну, она менее подвержена вот этим вот, я и называю эти желтые ошибки, да, которые там ни на что не влияют. То есть вольвы гораздо реже к нам даже вот по СТО обращаются с такими вот проблемами. На Мане то загорелся АБС, то там антибукс не работает, то кран-модулятор делает мозги, это все на приборке постоянно у тебя светится. То есть человек пытается это это все потушить, мы вроде бы все сделали, потушили, он проездил там месяц-полтора, опять оно там загорается, опять он с этим борется, то есть на Volvo даже машины евро с пробегом по 3 миллиона, у них по электрике вот гораздо меньше они делают мозги, гораздо меньше, поэтому а это все работа электрика, работа СТО, поэтому когда мне вот, я продавал этот автомобиль, мне очень много людей звонило, вот я им рассказываю там все про этот автомобиль, все им все нравится, они готовы его вот, ну вот, ну вот мы боимся, вот нам предложили Дав, вот мы может все-таки Дав, но мы вот боимся, она дорогая в ремонте, то она нас разбудит, она нас разденет, и вот человек ее купил этот автомобиль. Вот, вот четко он у него скорее всего в автопарке были Volvo, и он понимает, что такое Volvo, он мне сразу позвонил, там мы обсудили моменты, я ему рассказывал видео скинул, и он мне говорит, ну я Мерседес даже не рассматриваю, то есть я даже не хочу их рассматривать, ну я ищу только Volvo, поэтому э, люди такие есть, которые понимают что такое автомобиль Volvo, но их, к сожалению, не так много, поэтому я вас настоятельно вам рекомендую обращать на этот автомобиль внимание, то есть он очень достойный, он однозначно не уступает ни Ману, ни Мерседесу, ни Даффу. он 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 по надежности по всему он будет на голову выше реально на голову выше поэтому не бойтесь покупать этот автомобиль то есть оно того стоит понятное дело нужно выбирать состояние пробег это все отдельная история понятно что кто-то купил дав на коленях потом мучается с ним там не знает что с ним делать валил там еще одну стоимость дафа этого и он потом купил хороший ман потому что он намучился с дафом взял свежепригнанный ман с адекватным пробегом катается на мане зарабатывает Деньги потом всем рассказывают, что DAF это плохая машина, а Ман это хорошая машина. Или же наоборот купил убитого мана. Потом рассказывают, что DAF классная машина, Ман меня замучил. Поэтому, ребята, здесь все зависит от состояния. Какой вы выбираете автомобиль, чтобы он был адекватный по пробегу, по состоянию. Была какая-то сервисная история. И можно было отследить, что с ним делали в Европе, как он ремонтировался, как часто заезжал на ТО. Это вот все зависит от состояния, повторюсь. Поэтому есть люди, которые ездят на Рено, на хороших Рено взяли их с пробегом по 300-400 долларов премиумы, они катаются на них уже по 10 лет, и для него лучше машины нету, потому что она ему не делает мозги. Он ее изначально взял хорошей, и она там свой ресурс у него вырабатывает, никаких проблем с ней нету. Поэтому я рассказываю о плюс-минус равных автомобилях. Это вот именно хорошее состояние, там пробег 600-800 тысяч, там до миллиона. машина, которая обслуживалась там на сервисе, вот я привожу пример, сравниваю, почему Volvo вот, примерно с таким одинаковым классом, там, Мана, Дафа, там, с пробегом до миллиона, и который тоже сервисной истории, который в Европе. В остальном, по наворотам конкретно у этого автомобиля, не, не вижу смысла рассказывать, но у Volvo очень любит последнее время ставить остановка перед препятствием, очень удобная штука, не на всех она а манах есть, она а маны там сигнализирует, там или DAF, и Mercedes, и они сигнализируют, но, как правило, они останавливаются. У Volvo, по, по умолчанию, они ставят, это как идет у них, как безопасность, она сама останавливается перед препятствием, либо видит яркий стоп, ну, резко остановившись перед вами автомобиль, она может среагировать даже чуть быстрее, чем вы там где-то отвлеклись. это очень удобная штука, она идет по умолчанию на всех Вольвах и, конечно же, мне очень сильно понравился салон и шумоизоляция этого автомобиля. то есть ты реально он тише. я, ну, мне есть чем сравнить, я ездил на евро шестых Манах, Мерседесах, Дафах то есть ты едешь на Вольве, она однозначно тише. Шумоизоляция прям, я бы сказал, процентов на 20-30 лучше, чем у всех остальных европейских брендов качество обделки салона, конечно же, там качество сидений, сама регулировка сама сидений, э, ну она, конечно, ты садишься за руль, там под, ну, под, подстраиваешь под себя сиденье, спинка ломается, то есть ты едешь очень комфортно, удобно, как в Лид, э, то есть на Мане Мерседесе мне позволяло так комфортно, скажем так, ехать, как на Вольво. Качество материалов лучше, все вот более удобнее, в кнопочка каждая под руку рассчитана, то есть, ну, очень крутой и достойный автомобиль. Так, перешли с вами в салон. Хочу вам показать салон, то, что я говорил, качество обделки, материалов, шумоизоляции. Ну, понятно, шумоизоляцию я вам не покажу, но, по крайней мере, качество обделки, как с чего сделано, я точно показать смогу. Значит, самое первое, это сиденье. Сиденье мега удобное, спинка ломается, как на BMW. Покажи сиденье, которое проехало 800 тысяч километров. Вот, пробега на машине 815 э, тысяч, то есть состояние сидения, даже вот эта часть, она не заломана, то есть ну, очень качественно сделана. Высокий матрас на спалке, то есть материал очень приятный. То есть здесь все управление с палки, все сделано. И то, что мне понравилось, то, что они сделали, это электроручник, то есть все отсюда убрали. Понятно, это FM, там высокий э, этот э, подиум, но тем не менее все переехало на торпеду. Есть ручник электро, есть управление на кнопках, уже все здесь сделано. То есть сама посадка за рулем мне очень понравилось. То, что ты сидишь как бы вот влит с торпедой, да, то есть вот, ну, оно и место немного, но вот все удобно, ты вот все на вытянутую руку у тебя везде долазит, мне это мега нравится, то есть в процессе езды я прям обратил на это внимание, что у тебя ну не надо там что-то там дотягиваться, куда-то вытягиваться, то есть все, вот ты сидишь у тебя все на спокойно под рукой и ты там буквально чуть-чуть отвлекся от дороги, у тебя вот каждая кнопочка она читаемая, ты понимаешь, куда на нее нажимать. В основном все перенесли уже на руль, это как бы тоже плюс. И сама регулировка ну, руля, которая, блин, позволяет вообще просто на живот положить руль. Вот эта вот фишка у Scania и Volvo, она мне очень нравится. То есть положил и поехал. Поэтому, ну, так вкратце вам показали салон, как он выглядит. Ну, мне очень зашел, очень понравился. Ящики, кстати, не гремят, не тарахтят. Такой материал. И у них какой-то пластик сделан. Вот есть пластик какой-то такой дубовый, а этот такой, знаешь, вот там мягковатый. Вот эти все ролетки, все как-то вот такое оно все мягенькое на ощущение относительно ну, не такой, прям уж дубовый пластик. Он не мягкий, конечно, но качество такое прикольное. То есть козырьки, все держатся не не рассмыганная, не раздерганная. То есть я говорю, на машине 800 пробега. Это же там машина на обзоре не с пробегом 200 тысяч километров. Поэтому 800 тысяч это как бы прилично. И состояние салона у нее очень достойно. Я с вами хотел поделиться этой эмоцией, потому что э, я до этого, честно скажу, у меня никогда ее не было. Я там никогда не мечтал ее тоже в автопарке иметь. И потом чисто случайно мне попался этот экземпляр. Э, и вот я там какой-то путь там преодолел, пособирал по нему информацию, к нам там заезжают другие машины на ремонт, пособирал информацию с мастерами поговорил и в общем попытался вам передать эту эмоцию что это за автомобиль чтобы вы, ну я скажу честно там год назад, если бы мне наверное тоже сказали там Volvo, я бы там, ну, да, ну Volvo как-то такая, она может не ликвидная я не знаю, там тоже побаивался но когда я это взял, попробовал, пощупал поездил, проехал, ну я считаю там 5000 километров, это точно можно о чем-то судить, э -э, то я могу с уверенностью сказать, что если бы у меня будет такая возможность, то в автопарке у меня обязательно появится вот такой вот автомобиль. Ну, там не сейчас, позже, но обязательно я дойду к этому автомобилю, потому что я общался с перевозчиками, которые работают на Volvo, ездят на Volvo, и у них в автопарке там, например, одна-две Volvo, а остальное там другие бренды европейские, то Volvo меньше всего к нам заезжает на ремонт. И это факт. То есть она не так часто ломается, не так часто. они не заезжают не заезжают на твое масло меняют и дальше едет там у меня там есть перевозчики которые говорят у меня вообще там весь автопарк держится только на вольве есть и обратная сторона медали есть люди которые говорят нет я вольву никогда не куплю вот мне неудачная попалась я купил там ремонтировал денег кучу вложил продал вот купил Ман сейчас катаюсь мне все устраивает поэтому но большинство мнения что все таки э, это надежный хороший автомобиль. Я почему то плю так за Volvo и, может быть, дай бог нам попадет соскание на обзор, потому что мне в чем нравится, в том, что они не нахимичились с мотором. То есть они взяли вот D11 мотор, он в принципе идет там, по-моему, даже с евро третьих машин. Они взяли D11 мотор, блок железа, там все это, головку, то есть железо, да, оно в принципе практически без изменений дожило до сегодняшнего дня. Они понимают, что это работает оно там проверенное годами, и они от этого не уходят. Я для меня загадка по сегодняшний день, почему другие бренды на евро-шестых машинах решили там резко изменить, э, ну, как бы э, устройство там своего двигателя, доработать якобы. Но эта доработка там людям под миллион пробега делает такие проблемы, что, ну, это как бы недоработка, а мне кажется, это как э, доработка в другую сторону, в минус. Поэтому, э, повторюсь, э, у Volvo это проблемы не будет сейчас самая проблема номер один на рынке у евро шестых автомобилей это мотор а у коммерческого транспорта я почему так акцентирую внимание на моторе у коммерческого транспорта самое дорогое это его сердце это его мотор и просто ты видишь счета с которыми люди забирают машины с СТО после ремонта мотора замены блока там ТО мотора какого-то это просто космические деньги и ты понимаешь что ну, на этом нужно акцентировать внимание не хочется чтобы люди купили машину и там через полгода залезли в мотор, а там на минуточку от 10 тысяч долларов на евро 6. То есть человек покупает за 30 тысяч долларов машину и через полгода может на треть ее стоимости просто положить под капот. Поэтому почему я вам делаю акцент на моторы, там на Атеги, на Маны, постараюсь вам рассказывать, как выйти из ситуации, потому что это очень дорого. Ну, на этом все. Так что подытожим. Автомобиль Volvo стоит покупать, не стоит его бояться.